Смотрите, какая огромная яма. Не просто яма, это люди сделали яму. И здесь где-то есть. Вот это выстрел века тоже. Пипец, так далеко и хорошо попал. Олени, ребят, олени. Вон сколько их. Видите? Вон там первого глухаря мы и видели в прошлый раз. Тулан там идет, тоже бродит. Если глухарь живет, в этом месте ты и 2, и 10 раз можешь увидеть. Он каждый раз будет приходить сюда. Если кормовая база хорошая. Если выборет, скажем, дерево, ему понравится, будет всю зиму он иглу эту клевать. Сегодня пока тишина. Смотрите, какой лес тут. Хороший. Жалко все это вырубят. Очень жалко. Несмотря на водоохранку, этот лес, наверное, тоже возьмут. Идем дальше, короче. Сегодня Тулан спокойно бродит. Значит, никого. Хотя тут раньше тоже, смотрите, пни. Может, пожар был. Но пней много. Может, вырубали это когда-то, да, давным-давно. До войны, во время войны, может, в те года. Вот, смотрите. Да, тут вырубали уже лес. Этот лес уже по-новому уже вырос. Ну, лет 70 прошло от военное время. Считай. Так что лес уже восстановился. Конечно, северный лес долго растет, 100 лет, но сейчас, как скажем, на вырубку разрешается 80 лет. Лес вырос и уже разрешается вырубать. Вот такие правила. Но здесь тоже пни-то есть. Древние, старые. Блин. Наверное, этими еще пилами. Лучковые пилы или как называется. Работали. Тяжелая жизнь была. Вот на это все смотрю и смотри, какие дупло тут, дятел. Ну, не скажу, что с палец глубина. Так, ладно, опять болтаю я. Смотрите, какая огромная яма. Не просто яма, это люди сделали яму. И здесь где-то, вот, где-то тут проходила конная дорога, даже, наверное, вот эти, как сказать, зачесы от этого остались. В этой яме сжигали деревья, древесину, всякое разное. И получалось от этого угли. Угли, зола, сажа, все это вместе, ну так скажем. На подъемах сейчас используют шлак, чтобы КамАЗ проехал, мог подняться. А тогда вот здесь, где-то вот тут, наверное, проходила вот конная дорога, ледник так называемый, прям ледник. Заливали, наверное, водой и ледником называли. И на подъемах использовали вот этот уголь, как бы, чтобы кони могли подняться. Для чего эта тропинка, для чего эта конная дорога? Здесь, короче, на нашей реке, где я охочусь, там есть местечко, участок, где стояли бараки, недалеко от моей избы, между прочим, где стояли бараки, и там жили люди. Вот, поэтому здесь, ребят,
все эти пни и после этих, ну это после военного времени оно все происходило. И, короче, с этого места люди вырубали лес. С этих бараков, где вот жили, вырубали лес и накапливали, и уже по реке справляли. Реку вычищали, ни одной коряги, ничего, нигде лес не задерживался. Просто восправляли лес. И это же конная дорога от этого участка, так называемый участок, шла на другую реку. Примерно 20 километров. От одной реки до другой реки 15-20 километров. И дальше вот шли вот. И так поддерживали связь. Даже здесь, ну, сегодня, наверное, не получится показать, но с нашего села до этого участка, о чем я говорил, что на нашей реке участок есть, даже проводили, столбы стояли, линию, связь держали. Телефоны уже, когда, как сказать, уже появились, держали связь. Блин, послевоенное время такая жизнь была. Вроде жили бедно, ничего не было. После войны восстанавливалось все. Держали связь, была больница, друг друга лечили как могли. Сравнить сейчас, наше время. Я отойду, вот, немножко отойду от темы охоты. Хочется высказаться. Вот сейчас вот просто обидно то, что вот мы живем в селе, и больницы, блядь, просто уколы делать, это и то уже проблематично. Аптека, вот в данный момент аптека закрыта. Человек вышел в отпуск, некем заменить. Хоть плачь, я не знаю, что делать. Вообще деревню за деревенской, сельской жизнью уже не считают людьми. А тогда фельдшерские пункты, послевоенное время, фельдшерские пункты, да, блядь, возьми СССРовское времена. Больница у нас, койки были, столовая была больница. Лежали, лечили, врачи там по совести лечили, все. Ой, блядь. Что за жизнь пошла? Вообще жизнь дерьмо, честное слово. Вроде в магазинах есть все, химия это, блядь. Уже и тоже продукты, не знаю, что брать в магазине. Ничего натурального не осталось, ничего. Вот, ребят. Короче, на эту тему я мог бы еще и еще рассказывать. Но не хочу. А вот тогда вот жизнь действительно кипела. Я не знаю, из руины встали и жили по-настоящему. Конечно, дефицит много чего было, но жизнь была натуральная, настоящая. Вот это воспоминание, вот, как сказать, пни. Конечно, всю историю я рассказать не смогу, но это мои старые зачесы. Я говорил, здесь я промышлял, я все уже забросил, тут вообще не хожу. Просто с ружьем тут раз-два сезон пройдусь и все. Собака куда-то ушла, он туда, на сторону болота уже. Сколько я его не вижу. Я не знаю, где он. Вот так вот, ребят. Что-то собака совсем долго уже куда-то ушла, я не вижу. Не приходит, ничего. Он как-то морду приподнял и в сторону болота ушел. Может, олени там были. Не лая, ничего. Я не слышал, конечно. Но уже долго его нет. Но если какой-нибудь зверь там, животное, в течение часа лучше его не ждать. Примерно часом ходит за ними, потом оставляет. Это уже проверено несколько раз, это уже было.
Здесь старая вырубка. Пока взлетов никаких не было. Где он бродит, блин? Так тоже без собаки идешь? Может, вдруг где-то и птица. Лучше, чтобы из-под собаки они поднялись, чем от меня. Вот такие волока тут. Ну, лес хорошо уже. Тоже подсад хороший есть. Так что жизнь продолжается. Вырубают, и через 100 лет снова лес будет, тайга. И этот процесс не остановить. Ну никак. Вот что, это все равно лес вырастет. О, как я в прошлом году я там тоже проходил. Где он, блядь? Ладно, надеюсь, придет. Где-то вон там. Очень-очень далеко лает. Очень-очень далеко. Это получается за оленем он ушел, блядь. Это несколько километров, значит, он уже... Вдоль болота они ушли туда. Я жду его тут. Рябчик есть. Свищу. Точно это мой. Олени нам остановились, вот и лает. Это олени, ребят, это олени. Потому что тихо они ушли. Сейчас лает. Где-то он там. Начал подходить, но не понял. Перелетел он куда-то. Где-то тут. Далеко. Вон второй, третий уже. А тут он где-то еще один был. Четвертый. Это самочка. Вообще не понял. Он еще один. Примерно сел. Ориентировочно понял где. Далековато. Есть. Вот это выстрел века тоже. Пипец, так далеко и хорошо попал. Но не смертельно. Вот это да. Вот это четко. Примерно 60 метров. Фух, надо сходить, потому что могу потерять. Примерно он где-то тут. А вон он, нашел. Вообще класс. Опа. Смертельно, оказывается. Я думал, там
под ранком уйдет, а не нормально. Вон он, ребят. Оружие севера. О, для промысла лучше не бывает оружие. Фух. Бляй, в рябчика попадаю, а в глухаря тогда несколько раз пришлось стрелять, и то улетел, блин. Тут еще двое есть. Что-то перелетают на... Смотрите, какая... Вот еще один. Уже 3. Перелетают. 4. Еще где-то. Пиканьера я слышал. В такой гуще. Не, они уже все насторожились. На манок не подлетают. 4 или 5 штук. Не по пути. Вот наша просека. Сейчас я буду шуровать по просеке сперва. Вот так. Глисты. Обещали дожди, блядь, плащ взял. Он тяжелый. Ну, с первой добычей нас сегодня. Надеемся, не последний. Опять весь в крови. Скорее бы тулан уже возвратился. Это олени, ребята, он погнал оленей. Может одного, может стаю. Сколько он бежал, блин, значит, он возле болота поднял их и побежал очень далеко. Еле слышно его лай. Райское место, смотрите, какое. Просека какая чистая. Прочищали, и здесь, видать, уже все тоже отвели. Это отлесно, но тоже в этом году вырубать будут. Тулан пока не пришел, иду один. Конечно, олени, они бегут, они не останавливаются. Это лось, понятно, там становится, дразнит собаку, а вот олени, конечно, далеко идут. Вот какие-то отметки, непонятно для чего это все делается. Ну, это когда отводят, что-то измеряют расстояние. Если в будущем году буду тут проходить, охотиться, запомните этот лес и посмотрим, что будет в будущем году. Вырубка будет или же будет стоять все это дело. Ну, как будет, буду показывать. Но, к сожалению, все под вырубку уже все отвели. Бля, я оглядываюсь все время. Идет, не идет. Он должен догнать, думаю. Догонит. Вот опять. Вот такая отметка. 600 метров или я не знаю. Делами лесхоза я вообще ноль не занимался. Не понимаю. Примерно могу ориентировочно определить, вот скажем, пройду я вот 100 на 100 на этой площади, примерно сколько кубов леса стоит, я примерно могу определить. Но вот значки эти вот, метражи, не знаю. Фу-ху. Поднялись 2 рябчика. Сейчас не поленюсь, пойду к ним. Пройдусь. Тут столб деляночный. Надпись. Вот, как расшифровывается, не знаю. Вот что написано тут. 21 год, наверное. 1 минус 7, 11. Что это? Одного увидел.
перелетел. Кущу. Сел куда-то непонятно. Ни хрена не вижу. Вот это хитро он сел. Вообще не вижу. Хотя он тут. Летит. Я вообще не вижу. Замаскировался. Вообще капитально замаскировался. Вон он. Увидел наконец-то. Ок. Пересел уже все. На взводе. Ага. Есть контакт. Пипец. Ой, тулан прилетел наконец-то. Тула, лак-валтати, лак-вала. Тула, лак-лак-лак-лак-лак-лак. Молодец, Энле. Трепыхается рябчик. Придется так нести. Охотника моего. Наконец-то вернулся. Да, молодец. Сейчас отблагодарю тебя за хорошую охоту. Так. Этот зверь может у меня рябчика потрепать. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Разогнался. Еле удерживаю. Все. Уху-ху-ху. Вот это зверь. Без тебя вон как перебито все. Шепал самочка. Ну. Але, только ну рад. Ну. Все. Фу. Ну все, довольный. Я очень довольный, ребят. Второй рябчик. Еле успел. Ну, тут еще один остался. Самочка попалась. Так, ну рассказывай, Тулан. Тула, кого видел? Рассказывай, кого видел. Ну все. Где пропадал? Это факт, что он оленей гонял. Это 100%. Это 100-200 уги. Вон он. Радостный. Все, это наша добыча. Мы будем надеяться, не последняя. Фух. Тула. Молодец. Работает, конечно, собака очень хорошо. Он соскучился уже по лосям, по оленям. С медведем еще не встречались. Да. Но олени такие штуки, что их просто так не остановить. Они просто бегут. Так. Ну, сейчас будет веселее с собакой.
Так, пошли туда. А? Пошли. Тулан. Второго оставляем. Где его найти? Где-то он вот именно вот в этой части. Один слева был, вторая птица вот тут. Где его найдешь? Глухаря мы ищем, глухаря. Собака где-то там шустро туда-сюда бегала. Я на это внимание не обращал. И вдруг услышал звук крыла. Имею в виду, как будто крыло попадает об ветки. И по вершинкам деревьев, где-то он, наверное, тут сидел на деревьях. По пути нам полетел вон туда. Дальше глухарь. Это нам вообще по пути. Буду смотреть на вершинки. Буду идти тихо. Возможно, еще я его увижу. Но первого глухаря я увидел. Все не поснимаешь. У меня видеокамера в кармане в основном. Включился, чтобы сказать. А вон тулан. До сих пор еще туда-сюда бегает. Явно по земле ходил этот глухарь. Нигде его нету. И собака молчит. Обычно дальше они не улетают. Или в гуще леса где-то. Там болото дальше будет. Лось или олень, он бодался, сломал дерево. Тут болото, ребят. По краю не прошел. Думал где-то на сухостоях увидеть. Здесь вот крупные сухостои тут. Видать, он перелетел вообще через болото это. Короче, я его не увидел. А вон тулан. Где, думаю, он? Понятно. Клюква. Тоже кислая. Местами попадают очень сладкие, вкусные. Тут тоже не очень. Где вот тулан взял оленей. Болото это где-то отрывается местами. Ну вот, это то же самое вроде как. Большой-большой круг идет. Или другое это уже. Так, подожди, это другое болото, потому что тот заканчивается, там дорога проходит зимняя, точно это другое. Путаю. Вот это кислятина. Но жажду удаляет. Пить уже хочется. Надеюсь, этот глухарь был тот самый, которого подранил я. Пусть живет. Короче, я стрелял где-то в этих деревьях. Ну, мы искали вон там. И сегодня примерно там же и я видел его. Очередного глухаря. Не знаю, это новый глухарь или же тот самый подранок.
Если подранок до сих пор жив, будет жить. Ничего с ним не случится. Вот. Ну, примерно вот так и проходит наше путешествие. Здесь дорога будет дальше, хорошо. И пойду до средней просеки. Потом спущусь к очередному болоту. Вдоль болота снова буду идти вот такой маршрут. Ну, где-то вот тут стрельба и была у нас. Ну, да, вот оттуда я стрелял. Примерно, я думаю, 100 метров. Примерно 90 метров, наверное, там было расстояние. Ну, не очень хорошо попал, птица улетела. Олени, ребят, олени. Вон сколько их.